Боже, милостив будь ко мне грешнику. Ты создал меня, Господи, Ты помилуй меня. Невозможно сосчитать мои грехи, но помилуй меня, Господи, и прости меня, грешника. Нам, людям, всегда следует восхвалять и прославлять Тебя, Богородицу, родившую Бога, всегда блаженную, не имеющую порока, Матерь Бога нашего, заслуживающего даже большего почитания, чем Херувим, несравненно славнейшую, нежели Серафим, без болезни родившую Бога Слово, истинную Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господь Иисус Христос, Сын Божий, молитвою пречистой, молитву ради пречистой Твоей Матери, силой честного же творящего креста и святого ангела моего хранителя, и всех ради святых, помилуй и прости меня грешного. Потому как Ты благ и человеколюбец. Аминь. Царь Небесный, утешитель Дух Истины, вездесущий, весь мир наполняющий, источник благ и податель жизни, приди вселись в нас и очисти нас от всякой скверны, и спаси благие души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, всегда, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззакония наши, святые, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам грехи наши, ибо и мы прощаем всякому должнику нашему. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Восстав после сна, мы припадаем к стопам Твоим благи, и ангельскую песнь возглашаем Тебе сильный. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. С постели от сна Ты поднял меня, Господи, ум мой, просвети и сердце. И открою уста мои, чтобы воспевать Тебя, Святая Троица. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Внезапно придет судья, и деяние каждого обнаружится со страхом, воскликни в полночь. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Встав после сна, благодарю Тебя, Святая Троица, что по великой Твоей милости и долготерпению Ты, Боже, не прогневался на меня ленивого и грешного, и не прекратил жизни моей среди беззаконий моих, но оказал обычное Твое человеколюбие и поднял меня спящего, чтобы принести Тебе утреннюю молитву и прославить могущество Твое. И ныне просвети мои мысли, чтобы мне поучаться Слову Твоему, развивать заповеди Твои, исполнять волю Твою. Открою уста мои, чтобы прославлять Тебя в благодарном сердце и воспевать святейшее имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем к самому Христу, Царю и Богу нашему.
Господи, все тяжести Твоей обучали меня, и не во гневе Твоем наказывай меня, ибо стрелы Твои вонзились в меня, и рука Твоя тяготеет на мне. Нет целого места, как плоти моей от гнева Твоего. Нет мира в костях моих от грехов моих, ибо беззаконие мои превысили голову мою, а тяжелое бремя тяготели на мне, твердят, знаятся раны мои от безумия моего. Я ослаблен и совсем поник. Весь день сетую хожу, ибо числа мои полны воспалений, и нет целого места в плоти моей. Я и не мог, и так ушел. Верно, ты чего не занял сердце моего? Господи, пред тобой все желания мои, и воздыхание мое не закрыто от тебя. Сердце мое трепещет, оставила меня сила моя, и цвет очей моих, и того нет у меня. Друзья мои и искренние отступили от язвы моей, и ближние мои стоят вдали, ищущие же души моей ставят сети, и желающие мне зла говорят о погибели моей, и замышляют всякий день поздний. А я как глухой не слышу, и как немой, который не открывает уст твоих, и стал я как человек, который не слышит и не имеет в устах ответа. Ибо на тебя, Господи, уповаю я, ты услышишь, Господи, Боже мой. И я сказал, да не восторжествуют надо мной враги мои, когда колеблется нога моя, они величаются надо мною. Я близок к падению, и скорбь моя всегда предо мной. Беззаконие мое я сознаю, сокрушаюсь о грехе моем. А враги мои живут и усыпляются, и умножаются, ненавидящие меня безвинно. И воздающие мне злом за добро враждуют против меня за то, что я следую за Бог. Не оставь меня, Господи, Боже, не удаляйся от меня, поспеши на помощь мне, Господи, Спаситель мой. Я сказал, буду я наблюдать за путями моими, чтобы не согрешать ни языком моих, буду обуздывать уста мои, доколе нечестивый предо мною. Я был нем и безгласен, и молчал даже о добром, и скорбь моя подвиглась. Воспламенилось сердце мое во мне, в мыслях моих разгорелся огонь. Я стал говорить языком моим, скажи мне, Господи, кончину мою тепло дней моих, какое оно, дабы я знал, какой век мой. Вот ты дал мне дни, как пять, и век мой, как ничто пред тобою. Подлинно, совершенная суета, всякий человек живущий. Подлинно, человек ходит подобно призраку, напрасно он суетится, собирает и не знает, кому достанется то. И ныне чего ожидать мне, Господи, надежда моя на тебя. От всех беззаконий моих избавь меня, не предавай меня на поругание безумному. Я стал нем, не открываю уст моих, потому что ты соделал это. Отклони от меня удары твои. Я исчезаю от поражающей руки твоей. Если ты обличениями будешь наказывать человека за преступление, то рассыплется, как от воли коса его. Так суетит всякий человек. Услышь, Господи, молитву мою. И внемли воплю моему, не будь безмолвен к слезам моим, ибо странник я у тебя совершил. Как и все отцы мои, отступи от меня, чтобы я мог подступиться, прежде нежели отойду и не будет меня. Твердо уповал я на Господа, и Он преклонился ко мне и услышал вопль мой. Взвёл меня из страшного рва, из синего болота, и поставил на камни ноги мои, и утвердил стопы мои. И вложил в уста мои новую песню, славу Богу нашему. Увидят все, и боятся, и будут уповать на Господа. Блажен человек, который на Господа возлагает надежду свою и не обращается к Господу, и поклоняющийся ко лжи. Много соделал ты, Господи, Боже мой, о чудесах и помышлениях твоих, а нас, кто уподобится тебе? Хотел бы я проповедовать и говорить, что они превышают, но они превышают число. Жертвы и приношения ты не восхотел, ты открыл мне уши, все сожжения и жертвы за грех ты не потребовал. Тогда я сказал,
Вот иду, в списке книжном написано о мне. Я желаю вспомнить волю твою, Боже мой, и закон твой в сердце. Я возвещал правду твою в собрании великом. Я не устранял и стал на них. Ты, Господи, знаешь, правды твоей не скрывал сердце мое. Возвещал верность твою и спасение твое. Не вытаивал милости твоей, истины твоей в собрании великом. И удерживай, Господи, щедрот твоих от меня. Милость твоя, истина твоя, да охраняет меня не станет. Ибо окружили меня беды несчастливые, постигли меня беззакония мои, так что видеть не могу и более, нежели волос на голове моей. Сердце мое оставило меня. Благоволит Господи, спаси меня, Господи, поспеши на помощь мне, да постыдятся, посрамятся все ищущие погибели в душе моей. Да будут обращены назад и преданы по смеянию, желающие мне зла. Да спрятутся от оскорбления своего, говорящего мне. Хорошо, хорошо, да радуются и веселятся тобою все ищущие тебя, любящие спасение свое, да говорят и представлю, и видят Господь. Я же дети ищут, но Господь идет ко мне, ты помощь моя, ты исповедь, Боже мой, не замедли. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, да не есть нам, и во веки веков они. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Боже, очисти меня грешного, ибо я никогда не делал ничего доброго перед тобою. Избавь меня от зла, и пусть будет во мне твоя воля. Дай мне, не подвергаясь осуждению, открыть мои недостойные уста и восхвалить святое имя твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Восстав от сна, я посреди ночи приношу тебе песни, спаси, припадая к стопам твоим, взываю к тебе. Не дай мне уснуть греховной смерти, но сжалься надо мной, добровольно распявшийся. Скоро подними меня беспечно лежащего, и спаси меня стоящего пред тобой на молитве. И после сна ночного пошли мне ясный безгреховный день, Христе Боже, и спаси меня, Владыка человеколюбчий. Став после сна, я спешу к тебе, по милосердию твоему принимаю за угодные тебе дела. Я молюсь тебе, помоги мне всегда и во всем. Избавь меня от всякого зла в мире, от дьявольского искушения. И вели в царство твое вечное, ибо ты мой Творец и Источник и Податель всякого блага. На тебя вся моя надежда, я возношу тебе хвалу, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Господи, по обильной Твоей благости, по великому Твоему милосердию, Ты дал мне рабу Твоему прошедшее время этой ночи, провести без напасти всякого вражеского зла. Ты сам, Владыка, Творец всего сущего. Удостой меня при свете Твоей истины, с просвещенным сердцем исполнять Твою волю, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Читай, Оль, с пятой. Господи, Вседержитель. Господи, Вседержитель, Боже, сил бесплотных, и всякой плоти на высотах небесных живущих, раздирающий дому земные, наблюдающий сердца и помыслы, и ясно ведающий тайны человечества, изначальный и вечный свет, который не имеет изменений в стиле, не оставляет затененного места на своем пути. Ты сам, бессмертный царь, вини моления наши, которую мы в настоящее время, надеясь на обиду и сострадание Твоего, творим Тебе чистый путь и прости нам прегрешение наше, совершенное нами дело, Богом и быть, сознательно или бессознательно, и очисти нас от всякой нечистоты Твоей Духа, и дай нам с бодрствующим сердцем и трезвенную мысль прожить всю ночь здешней земной жизни, в ожидании наступления светлого и славного дня второго пришествия единородного Твоего Сына, Господа Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, когда общий судья придет по славу и воздать каждому по делам Его. Судья. Найдется на... Когда общий судья. Не судья, а судья. Лежащий не сон будет.
но бодрствующими поднявшимися тебе исполнение заповеди его и готовыми войти с ним в радость и божественный чертог славы его. И станция голоса торжествующих, и невыразимая радость видящих господа Господа Христа твоего, ибо ты истинный свет, расвещающий, освещающий весь мир, тебя воспевает все творение, все и вечные. Аминь. Аминь. Святый ангел, поставленный вести мою бедную душу в несчастную жизнь, не оставь меня грешную, не отступи от меня за невоздержанность твою, не дай возможность Богу дьяволу почтить меня себе все обладание моего сверхного тела. Возьми крепко несчастную пустившуюся руку мою и выведи меня на путь спасения. О, святой ангел Божий, хранитель и покровитель бедной моей души и тела, прости мне все, чем я оскорбила тебя от всей жизни моей. Если я чем-то грешила в прошедшую ночь, защити меня в настоящий день, сохрани меня от всякого исполнения радости, чтобы мне не прогневать Бога ни за каким грехом, ни молитвами, ни Господом, чтобы Он утвердил меня в страхе своем, сделал мне работу, достойный своей верности. Аминь. Пресвятая Владычица, моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами отгонят меня ничтожного, несчастного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и все скверные, лукавые, хульные помышления от несчастного моего сердца, от повращенного ума моего. И погаси пламень страстей моих, ибо я нищий слаб. Избавь меня от многих губительных воспоминаний и намерений, и освободи от всякого злого воздействия, ибо Ты благословен от всех родов, и Твое пречестное имя славится во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодники Божии, Сергий, Ольга и Лена, ибо мы усердно к Вам прибегаем, как скорым помощникам молитвенников о душах наших. Читай. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословена ты между женами, благословен плод чрева твоего, ибо ты родила Спасителя душ наших. Спаси, Господи, людей твоих, и благослови наследие твое, победа на врагов, даруя православным христианам и христом твоим, сохраняя твой народ. Спаси, Господи, помилуй духовного отца нашего Игнатия, родителей, моих братьев и родственников, и начальников, чтобы мы жили тихой и спокойной жизнью, правоверием, да, по благочестию. Отдай им Твои земные небесные блага, и не лиши их милости Твоей, посети их, прийти и силой Твоею, дай им здравие спасение души, ибо Ты благ и любишь людей. Аминь. Аминь. Упокой, Господи, в небесных Твоих обителях, родителей моих, родственников, благодетелей и всех православных христиан, и прости им все их грехи, вольные и невольные, и даруй Царствие Небесное. Со святыми упокой души усопших праотцев, отцов и братьев. Там, где нет ни болезни, ни печали, ни душевных страданий, но жизнь бесконечная. Покой, Господи, в обителях небесных рабу Валентину, мать Игоря Добунова. Прости все согрешения воли и невольные, и даруй Царствие Небесное. Воистину достойно прославлять Тебя, как Богородицу, всегда блаженной, пренепорочной, Матери нашего Бога. Мы величаем Тебя, как истинную Богородицу, родившую без болезни Бога Слово, достойной большей почести, чем Херувимы, несравненно славнейшей, нежели Серафимы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери, преподобных богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь.
Боже наш, милостивый небесный Отец, помилуй детей наших, за которых мы смиренно молим Тебя и которых предаем на Твое попечение и защиту. Вложи в них крепкую веру, научи их благоговеть пред Тобой, удостой их крепко любить Тебя, нашего Создателя и Спасителя. Направь их, Боже, на путь истины и добра, чтобы они все делали во славу Твоего имени. Научи их благочестиво добродетельно жить, быть добрыми христианами и полезными людьми. Дай им здравие душевное и телесное, успех в трудах. Избавь их от хитрых козней дьявола, от многочисленных соблазнов, от скверных страстей и от всяких нечестивых и беспорядочных людей ради Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа. По молитвам Его Пречистой Матери и всех святых, приведи их к тихой пристани Твоего вечного царства, чтобы они вместе со всеми праведными всегда благодарили Тебя с единородным Твоим Сыном и животворящим Твоим Духом. Аминь. Господи Боже наш, воззри на детей наших, и не спошли на них духа премудрости, разума, благочестия, просвети их светом Твоего благоразумия, чтобы они скоро уразумели и усвоили изучаемые предметы, потребили их на благо Твоей Церкви, на пользу ближних, во свое спасение, потому что Ты источник премудрости. Тебе славу возносим, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи, слава Тебе, хвала Тебе, наш милосердный Бог Иегова. Алло, Отче, услышь молитву нашу. Помилуй, прости меня грешного, тайное, явное, в уме помышлений, в одни в ночи, во все дни жизни, великие и малые грехи мои прости, и соблазн, который я подал ими, где я падал и вставал. Господи, но благодарю Тебя, что никогда не давал мне отчаиваться в спасении. Слава Тебе. Это помощь Духа Твоего Святого, молитва святых, хвала Тебе. Аллилуйя. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, за день, в который даровал мне веру Твою святую, страх Божий, ожидание суда Божия. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, за день, в который дал мне Твою святую Библию, указал на толкование святых отцов, как на истину. Пресвятая Госпожа Богородица, пресвятая Дева Мария, Матерь Христа, Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми, Матерь Божья, благодарю Тебя. Покроем афором любви Твоей, скорбях, печалях, тесных обстоятельствах Ты помогала мне, спасала от позора, поношения, посрамления, отступничества и измены. Хвала Господу нашему Богу за ходатайство Девы Марии, за род человеческий. Дивная заступница наша Дева Мария, благодарим Тебя. Ангел Христов, хранитель мой святой, моли Бога, мне грешно. Добрый мой ангел, благодарю Тебя, что столько лет Ты защищал меня от видимых врагов и невидимых злобных духов, которые могли погубить бы сразу. Без покаяния не отпусти из жизни, и в транспорте, и на работе, и всюду Ты хранил меня, благодарю Тебя, ангел. Смертный час не покинь, когда душа моя будет разлучаться от тела. На мутарствах проведи душу мою, и веди ее навеки в вечное Царствие Небесное. Иоанн Креститель, Предтеча Христов, моли Бога о нас. Иоанн Креститель, научи нас жить и в бедности, быть благочестивым и довольным, довольствоваться пропитанием и одеждой, никогда не роптать, никому не завидовать. Быть во всем экономным, довольствуясь и малым, искать прежде всего Царство Божие.
и правды его, не бояться начальствующих, правителей грозных, не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать. Стоять в верности Богу, каждому да дарует Господь жилье. Свидетель Христов Никола Мирликийский, чудотворец, образ крутости и воздержания, добрый архипастырь, моли Бога о нас. Господи, слава Тебе за святителя Господня Никола, скорый помощник в деле, благодарю Тебя, ибо Ты слышишь молитвы о людях и о животных. Господи Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, милосердный, спаси нас, Господи, помилуй. Аллилуйя. Святые пророки Илья, Елисей, Енох, Моисей, Самуил, Аарон, Иофавель, Ной, Иосиф. Патриархи Авраам, Исаак, Иаков, Ездра, Неемия, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варух, Иезекииль, Осия, Илия, Гей, Сафоний, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниил, отроки, пророк Михей, молите Бога о нас, Господи. Слава Тебе за святую Библию, за дивных пророков, которые, движимые Духом Святым, изрекли, записали, сохранили эти слова для нас. Исполни Духом Твоим Святым Церковь Твою, дабы день прихода Твоего, нашего отшествия, не застал нас спящими, но чтобы мы вышли навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры и сосудами, полными елея добрых дел, соделанных в Духе Святом, с любовью. Аллилуйя. Святые ангелы, архангелы, херувимы, серафимы, все небесные силы, престолы Божии предстоящие, молите Бога о нас. Святые всехвальные апостолы, первоверховный Петр и Павел, святые евангелисты Матфей, Марк, Лука и Иоанн, молите Бога о нас. Господи, умягчи сердца правителей мира, Владимира, Дмитрия, Ангела, Меркель, Дональда. Но продлится еще мир, дай нам еще священника, место для занятия. Определи нашу участь, как Тебе угодно. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий Богоносец, Поликарп, Смирский, Устин, Философ, Косма и Дамиан, Андрей Стратилат, Иерон Мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим Никомедийский, Георгий Победоносец, Пантий Лимон, 40 святых мучеников, Царь Николай, Святое Царское Семейство, Владимир Вениамин, Иосиф, Борис и Глеб. Молите Бога о нас. Господи, укрепи сердца наши в Слове Твоем, чтобы и малые дети искренно веровали в Тебя. В гонениях, в искушениях не допусти до принятия антихристовых начертаний на чело и на правую руку, чтобы в скорби печали никто не отошел от Тебя. Святые Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, Афанасий Великий, Ефрем Сирин, Антоний, Макарий Египетский, Макарий Александрийский, Антоний Феодосий, Корнилий Иов, Сергий Радонежский, Стефан Пермский, Серафим Саровский, Иоанн Тобольский, Иоанн Кронштадтский, Иоанн Шанхайский, Кирилл Мефодий, митрополит Иннокентий, Николай Японский, Макарий Алтайский, все переводчики Священного Писания, молите Бога о нас. Да помилует и спасет Господь нас, да дарует нам жажду исследовать Священные Писания, ибо через них мы думаем иметь жизнь вечную. А они свидетельствуют о Тебе. Дай нам любовь к Святой Библии. Коснись сердец патриархов, митрополитов, епископов, священников, диаконов, всех, кто является служителями Твоими, всего народа Твоего. Всех молящихся Тебе, Господи Боже наш, даруй всем духовное рождение свыше, водительство Духом Твоим Святым. Научи нас заботиться о стяжании Духа Твоего Святого. Святые жены и девы, Фёкла, Первомучица, Фатина, Самарянина, Феврония, Вера, Надежда, Любовь, Матерь София, Наталья, Андриан, Варвара, Екатерина, Перепетуя, Татьяна, Ирина, Ольга, Елена, Марина, Нина, Мария Магдалина, Мария Египетская, Прескила, Акила, Андроника, Июния, Киприана, Устина, молите Бога о нас. Дары, Господи,
девам и женам послушание, молчание, целомудрие и стыдливость, сохрани от всяких поруганий, нападений недобрых людей. Хвала Тебе, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Святой Дух, аминь. Боже, милости будь мне грешному, создавший меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Господи, соедини нашу молитву с молитвами всех святых Твоих, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, услыши и исполни молитву всех молящихся о нас во благо нам. Господи, прими нашу молитву о всех, заповедуешь к нам молиться о них. Спаси их и помилуй. Говори, Господи, слушают и дослышат рабы Твои. Аминь. Доброе утро. Аминь. Доброе утро.